Стихи мои вас выпущу, как птиц. Летите и несите мои мысли, и не смотрите на других, что перистей и золотистей. Земля рождает дерево и куст, и все они угодны Богу. Полезны людям будете и вы, тарившие со мной дорогу. Что есть дороже? Руками окна раскрываю. Спасибо, Господи, глаза в утро продираю. Спасибо, Господи, ногами по полу иду. Спасибо, Господи, ручонки шею обвивают. Спасибо, Господи, и чая сладок аромат. Спасибо, Господи, и каждый встречный тебе рад. Спасибо, Господи. Иметь все это, просто жить, что есть дороже? Только то, что эта жизнь – дар Божий. В рюкзак дитя Отец Небесный сложил необходимое для жизни и ангела приставил присмотреть, чтоб в суете людской младенец выжил. Отец земной из рюкзачка дар вынимал и вынимал, благодаря Всевышнего за милость. Ну вот, настал черед без помощи Небесного Отца свое дать что-то от руку в земное назидание. Ему уж за порог родительского дома и одному идти дорогой незнакомой. Усиленно отец искал пути для сына, страдал, кафтаны разные на сына примеряя. Все были не с того плеча, а нужное найти-то надо, пока дитя не ступит за ограду. Ответственность была настолько велика, что слег отец в изнеможении, и хворью ту хворобу не назвать, и жизни нет без должного ответа. Все суетятся вкруг отца кровати, а отрок, влезши на палате, кудрями помотал, как что-то вспоминая, а вечеру к отцу спустился в горницу, пропахшую лекарством, сказал: «Батяня, ангел мне шепнул, чтоб я пропел тебе в выздоровление все песни, что напел мне Бог к моменту моего земного появления». И дрогнул умирающий отец, и ожил. Сынок 17 уж годочков прожил, и каждый день мурлыканье его он слушал, подчас ругался, затыкая уши, кричал: «Умолкни, наконец!» Вот он, венец от Бога, что не сумел земной отец найти, ища для сына своего пути. Запряг коня, на сани бросил шубу, сел, радостно наследника обняв, сказал: «Ты пой, сынок, я всю дорогу слушать буду». Чтоб легче углядеть пути любимым сыновьям, учитесь слушать ангелов, они помогут вам. Каким лицо мое предстанет пред тобой, в печали тихой, или в веселье шумном, или с глупостью во взгляде неразумном? Каким лицо мое предстанет пред тобой, каким мой шаг предстанет пред тобой, размеренным, проверенным, печатным, или мчащимся бездумно в путь обратный? Каким мой шаг предстанет пред тобой? Какой ответ держать мне пред тобой, что нива дней моих вся в грусти и трудах, что жизнь мне перепутал злый день страх? За все содеянное мной какой ответ держать мне пред тобой? О ком просить я буду у тебя? За тех, кто мною понукал безбожно? За тех, кто мною понукаем ложно, без понимания не любя? О ком просить я буду у тебя? О ком бы и о чем бы не просила слезно, вразуми меня, Господь, чтоб не было поздно. Жизнь листает дней пустые страницы, есть глаза, но словно пусто в моих глазницах. Часы в часы, дни ночи сбиты в сутки, будто кто-то в раз лишил меня рассудка. Притаиться б за углом, до себя подглядеть. Я не робот и не зверь, человек ведь. Подглядела: Боже мой, от меня осталась сдача.
В уголочке тихо так душа, младенец, плачет. Я славу Господу пою, проснувшись рано. Вокруг все тихо, как в раю, не в тишине обмана. Посапывает детство за стеной, в обнимку спят собака с кошкой, спешат рассветный сон черпнуть еще чуть-чуть, немножко. Молчат смертоносные птицы враждующих соседей. Мы мирной жизнью поутру начинаем бредить. Святая земля, наверное, тем и свята, что терпит страдания от супостатов. Матери Гилада Шалита посвящаю. Грусть, жующая жизнь, дура. Горе, жующая жизнь, это беда. Вбегает в дом беспечное детство, с чумазые руки вертят мяч, разбиты колени, сжалось сердце. Играли в футбол, вот, не больно было, не плакай. И ты, мама, не плачь. Тоже придумал, какие слезы. Матери гордость не знает границ. Сын подрастает, мужает, довольно. Радость щебечет, что стая птиц. Все матери, рожая сыновей, готовы видеть в них защитников из сказки. Но жизненный расклад другой, террор и люди в масках. А мы, все смешивая краски, даем нежнейший цвет и теплый свет, и тень лишь в жаркий день, чтоб помолиться, да путнику укрыться. Любовь и нежность материнских слов с прохладой родниковых вод и трепетом листвы сравнима, и фраза «Солнышко мое» в устах ее неповторима. Сын, повзрослев из детских лет, уходит в юность, не нарушив правил, рюкзак, автомат, пилотка к лицу, как подобает бойцу родину славить. Родительский дом положил в тот рюкзак надежду дождаться сына, любовь, чтоб хватило терпения и сил с молитвой. Господь, помоги нам. В суровой жизни, куда отправили, игра детства и юности грезы сменила другая игра, без правил, и потекли материнские слезы в море из горя. Раненой птицей курлычет в ночи мать колыбельной, качая сына, в сердце стучится беда, беда, беда. Пробуждение ночное из бреда, слышишь, кричит, не дают ему спать, душно дышать, сыну, откройте двери, звери! У зверей не бывает дверей, они есть у людей и не людей. И пробуждается в утро уставшее сердце матери без сна и сына. Он хочет есть, дайте пить, мальчик мой, я с тобой. В каждом плененном часе ты только терпи и живи. Ты помнишь, футбольный мячик упал, колени в крови. Но мы же с тобой не плачем, не плачем, мячик, не плачем. В безумстве быть, в безумстве жить, к безумному миру взывать безумие. Мать вроде бы есть, а вроде и нет. Вся без остатка в застенках сына. Днем в суете забываюсь я, и мать в своей пустоте теряется. Только сердце ее не мое, горем сжатое не разжимается. Дни плена в годы ложатся, а исход неясен. Дайте матери жить за двоих и терпеть за двоих, побеждать, чтобы труд ее был не напрасен. Помоги же, Господь, ей молитвой моей вернуть сына в родные объятия. Уходила я спать, была русская мать, а проснулась еврейской матерью. Зима хрустит морозцем, поскрипывают сани, на речке прорубь рубят мужики пешнями, в круг оконца во льду в поклоне бабы станут, вальками дроби колотить, пока не устанут. На щеке моей слеза льдинкой заиграла. Мама рученьки взяла, поцеловав, сказала: «Потерпи еще чуток, похвастай кистями, будто рыбку из воды достаешь ты маме. От белья и от рук пар повалит валом,
и иголочки уйдут. Помни, что сказала. Убежала детство бережком, и всяк исток у реченьки. Теперь не пальчики болят, мамочка, а плечики. Вас было двое у меня, вас было двое, кстати. Родной герой, а не родной предатель. Предатель с плена шел домой, неся котомку горя, и ветер родины встречал, все понимал, не спорил. Родной вернулся в орденах, забыв дорогу к дому, и дочь бежала не к нему, бежала к неродному. Предатель тот героем стал, взрастив дитя чужое. Родной с любовью фронтовой скатился вниз с героя. Вас было двое у меня, вас было двое, кстати. Мой неродной героем стал, родной, прости, Создатель. Я помню руки отчима, не знаю рук отца, не помню их ни формы, ни ласки, они не перелистывали сказки. Как за этого отца мне молиться? Крест за отца и не отца одинаково налагается. Есть не у всех библейское лицо с глазами грусти и печали. В толпе людской хоть иногда, наверное, вы его встречали. Те, что без грусти и печали, вас сторонились, коль встречали, а те, что с лицами без глаз, совсем не замечали вас. Мое библейское лицо с глазами одинокой грусти. Когда-то мы найдем своих, сердечных, в душу впустим. Мир оживет, в нем оживем и мы. В нас будут многие нуждаться. Раздвинем вместе горизонты тьмы и станем светлым братством. Кто может быть любимее детей? Никто не может. Что может быть значимее страстней и жизни их дороже? Ничто не может. В любви, склонивши голову к отцу, сказала дочь: «Прости, родной, в растерянности я не знаю, чем помочь, коль сердце мамы забрала себе я, а чем же ты владеешь?» Улыбка умного лица отца, красноречив ответ: «Нам с мамой сердца твоего дороже, доча, нет». Рвутся снаряды. Кому это надо? Плачут дети в кровавом рассвете. Отчаяние, страх в материнских глазах. Кто правду скажет, узел вражды развяжет? Черные годы эти гибель несут планете. Хочу вперед и выше, выше дома нашей крыши. Раскрою шире папин зонт и упаду за горизонт. Так мечтает пытливое детство, вложив ручонку маме в руку, привычная под боком греться, не знавшая разлуки муку. Самолет поднимается выше и выше, уже не видно родимой крыши, уже горизонт так близок, уже небосвод так низок. Но почему-то хочется пониже, крыши маминой поближе, словно чары натруженных рук очертили мой жизненный круг. Стремясь за горизонт и выше, не забывай оставшихся под крышей. Одумавшись, объявишься назад, а руки матери уж на груди лежат. В заоблачную даль, где Божья благодать, где горизонта кромка, где синь, голубизна, где не ступала грешная нога озлобленных людишек, там смрада, вони нет их гибельных делишек. Верни, Россия, в хаты образа, чтоб заструилась синь в глазах. Верни, Россия, образа.